Я приглашаю Дана Карман. Дана, welcome. You see the button. Okay. Дана is here. And now, Иван, we can see you too. Иван, push this button, please. Oh. Дана, can you say something, please? Yes, hello everyone. Yes, we can hear you. Can you hear me? We can hear you. Yes. Very good. Shall I start, Дана, Анатолий? Я должен... Окей, wait a second. Я должен сначала сказать еще большое спасибо Марине Даниловой, которая выступала вчера. Марина Данилова познакомила меня и с Даной Карманой, и с Аминой Нолан. Дана Карман – это исключительно замечательный человек, эксперт по индивидуальным коллективным трансформациям. Дана работает советником, коучем, психологом, консультантом для лидеров более чем 200 организаций. И делает это с 1984 года. Коммерческие государственные структуры – это его непосредственные клиенты. Дана – человек мира, он оказывает влияние на то, что мы вокруг видим. Я почему-то не могу видеть Ивана. Я посылаю ему сигналы. О, Иван здесь. Давайте будем видеть Ивана, окей? Я замолкаю. И, Дана, you can speak now. Welcome. This is 100 and more Russians looking, hearing, watching. Yes. Hello, everyone. Welcome to my little cottage on the west coast of the United States. В мой небольшой колледж. It's a warm, sunny day here. I'm about 5 hours north by car from San Francisco. And it's a pleasure to be on this program with you. I'm already seeing there. На этой программе вместе с вами. Yeah. I want to thank my friends from Russia. Я хочу поблагодарить моих друзей. Марина Данилова, Alexander Sofkin, Philip Guzinuk, and my friends with the coaching boutique for bringing me and my colleague Jesse McKay to Russia four times in the last 2 years. Привозил нас в Россию 4 раза в прошлом за последние 2 года. For those of you who are interested in what we're talking about today, для тех из вас, которые интересуются, о чем мы сегодня говорим, Coach Institute will be offering another program on integral consulting starting in November. So I look forward to coming back to Russia in early November. С ноября, и я приеду снова в Россию в начале ноября. Okay. With the translation, if you can let me finish my sentence and then you finish and speak right after me, if that's okay. Good. Okay. So I want to tell you first a little bit about the purpose of what I'm going to speak about now is for those of you who are wanting to be integral consultants. And you're working in business right now, and you're interested in integral consulting, I want to tell you some of my story, so this might be helpful to you in developing yourself as an integral consultant. Для тех из вас, кто работает в бизнесе. So maybe you don't make some of the mistakes that I've made, and maybe you can benefit from some of my successes also. This will also work for you. If you're a leader in business and you want to be more integral in the way that you lead your business. Если вам интересна тема интегрального консалтинга в том числе, если вы сможете услышать у меня историю, которую я расскажу, вы, может быть, не повторите тех ошибок, которые я делал в свое время, и для вашего бизнеса вы сможете, опять-таки, найти применение. Great. During this... I'll tell you a little bit about me.
And then during the presentation, I will give you the fundamental keys to what I've learned in being a consultant for 25 years and working as an integral consultant for the last 17 years. Для вас я расскажу о себе, конечно, и в течение презентации я вам дам ключи для того, чтобы вы могли научиться тоже быть интегральным консультантом, и поделюсь тем опытом, который у меня был в течение последних 25 лет, которые я являюсь консультантом, и 17 лет, которые я являюсь интегральным консультантом. Yes, I'm getting notes here from my friends from Ukraine. Yeah, hello, my friends from Ukraine. Yes, I'm one quarter Ukrainian. And to my friends in Lithuania, I'm one quarter Lithuanian. So, hello. Я получаю записи из Украины. Да, я на четверть украинец, и на четверть я литовец. Yeah. So, what I've learned about integral in business and integral in organization is the following. Shall I talk longer before you translate? Что я изучил интегрального в бизнесе, это следующее. No, you can follow. You can just go on. Okay. All right. I'll keep going. Okay. Mm-hmm. So first is that integral approaches are useful when you're dealing with complex challenges and complex problems, particularly the kind of complexity that we call social complexity, which is situations where people think differently, where they don't trust each other, and most of the time you're dealing with issues of money and power. Где применяются интегральные подходы? В большинстве случаев интегральные подходы эффективны тогда, когда мы связываемся с очень сложными проблемами, в частности проблемами в социальной сфере. Тогда, когда люди очень сильно отличаются друг от друга, тогда, когда люди друг другу не доверяют, когда эти проблемы связаны в том числе с властью или с деньгами. Yeah. I'm assuming that everyone on the call is familiar with the integral four quadrants. If you're not, the upper quadrants have to deal with the individual, and the upper left quadrant is the individual consciousness, the individual motivation. The upper right quadrant being the individual observable behavior. The lower quadrant being system, structure, process. The lower left quadrant being culture and values. That's a very short version. But if you can solve the problem that you're working on with only one quadrant, you don't need an integral approach. Mm-hmm. То есть, если вы, я предполагаю, что вы все знакомы с интегральным подходом, с четырьмя квадрантами, то есть, предлагаю вам просто познакомиться вкратце, если то верхний квадрант связан с индивидуальностью, верхняя правая часть связана с мотивации, с сознательностью. Could you please repeat about quadrants? Yes. In every situation, in every business situation, you're looking at a situation that has culture. It has, so culture being the collective values of the group that you're working with. You're looking at structures and processes and measurements. You're looking at individual behavior, and you're looking at individual consciousness and motivation. Most consultants are usually specialized in one or two of those perspectives. Those are the four fundamental perspectives of business, and we call them the integral four quadrants. То есть, когда консультанты работают с различными ситуациями, социальными ситуациями в том числе, они работают со сферой культуры, с групповыми взаимосвязями, с мотивацией или с поведением людей. Они работают с системами ценностей. И вот эти разные квадранты, мы как бы различаем и с ними работаем.
Yeah. My, if you can solve the business problem that you're working on with one quadrant or two quadrants, you don't need an integral approach. Если вы решаете проблему бизнеса и можете работать с одним или с двумя квадратами, то вам не нужен интегральный подход, не обязательно интегральный подход. Yeah. So where integral is most helpful is when an organization is trying to get from one level to the next level, and they need to work in all four of those dimensions. So in order to get to the next level, you need to work with all four quadrants, then integral is a very good approach. Когда интегральный подход необходим? Когда то, что связано с вашей организацией или с бизнесом, требует перехода на новый уровень. Вот тогда необходимо включение всех четырех квадрантов. То есть только именно в этом случае, да, интегральный подход важен. Yeah. Ronald Heifetz, who's a doctor and a professor at Harvard, has written many books about leadership. And one of the distinctions he makes is between an adaptive problem and a technical problem. Мистер Харл, который говорил о проблемах развития лидерства, выделял как бы адаптивные проблемы и проблемы развития, или внутреннего развития. Простите, не улавливаю yeah. немножко. Yeah. Adaptive problems are the kind of problems that can't be solved by taking what you've done in the past and applying it to the future. Adaptive problems require new thinking. They require new ways of collaborating and working. They require people to stretch beyond the ways that they've worked and thought before. For adaptive problems, that's when an integral approach is important. То есть, извините, проблемы адаптивные и проблемы как бы технические, что ли, которые можно решить проще. Так вот, адаптивные проблемы, они как раз требуют интегрального подхода, они не могут быть решены каким-то простым способом, они не могут опираться только лишь на прошлый опыт, и поэтому для их решения нужен как раз интегральный подход. Yeah. Okay. So the first skill in becoming an integral consultant is being able to determine if you're working on a technical problem or you're working on an adaptive problem. If you're working on an adaptive, that's the very first skill, skill one. То есть первый, как бы, первый навык, который нужен интегральному консультанту, это умение определять, какова проблема, проблема адаптивная или проблема чисто техническая. Это первый навык. Okay, good. So now I'm going to make three other points about integral, about being an integral consultant. And the next point is that an integral consultant embodies three fundamental energies or languages. То есть первый связан с тем, что интегральный консультант как бы воплощает в себе три энергии или три языка. Okay. So the language of business and the energy of business. Язык бизнеса. Energy of business is about power. It's about results. It's about facts. It's about being precise. This is the energy of business. And there's a language that goes along with business. And there are sub-languages that go along with business. Marketing, finance. Strategy. This is the first language for being an integral consultant that one needs to learn from the inside out.
Первый язык или первый, вернее, первая энергия – это энергия бизнеса. Она связана с результатами, она связана с действиями, она связана с целями, она связана с очень конкретными достижениями. И это язык бизнеса, он может включать как бы другие тоже языки, то, что связано с маркетингом, то, что связано с планированием и так далее. Стратегии достижений, да. The second language that an integral consultant needs to be able to embody and understand is the language of organizations. How do organizations work? How are they organized? How do they function? And how do they, what are the theories of change? So whole systems change is a second language that's distinct from business that an integral consultant needs to embody both the feeling and energy of and speak the language. Второй язык, вторая энергия – это энергия организации, то есть как она функционирует, как она эволюционирует, как она может меняться. То есть в отличие от первого бизнес-языка, второй язык – это вот чувство, то есть умение прочувствовать организацию. Нужно уметь говорить на этом языке. The third language, and maybe the most important, but it's the one that integral people like the most, is the language of inner development and personal presence. So personal presence is where your inner work expresses itself in the what you transmit to the people that you work with. То есть то, кем вы являетесь, то, как вы транслируете себя другим людям, с которыми вы работаете. Этот язык интегральные консультанты любят более всего. The best integral consultants are very aware of their own prejudice, bias and shadow. Лучшие интегральные консультанты хорошо понимают как бы предопределенность, что ли, свою суть, функциональность, свою структуру. So, most integral consultants, when you meet them, they're more interested in the inner work than they are in learning about business and learning about organization. The very best integral consultants that I've come across have done their own development, they've learned business, they've been successful in business, and they understand how organizations work and change. Лучшие интегральные консультанты, с которыми мне приходилось работать, они любят именно эту энергию или этот язык внутренних изменений. То есть они сами успешны в бизнесе, они прекрасно понимают, что такое организация и понимают язык организации, но именно язык внутренних изменений для них какой самый интересный. Okay. Two more points that I've learned over the years. Next one. Еще два момента, которым я научился за последние годы. When you the integral consultant enters through the quadrant that is being offered or that is open. Когда интегральный консультант работает в квадранте, который открыт. Being an integral consultant is not bringing all these models and theories to your client and then trying to sell the theory to your client. Most clients want results. They could care less about a new approach or theory. Большинство клиентов не интересуются теми удивительными теориями, которые работают в интегральном консультировании, и поэтому мы не продаем им наши теории, им нужны результаты. Okay. So, when I say most clients have a business problem, or they have a problem with teams that aren't working well together, and so that you want to be able to speak their language, put yourself into their worldview and be able to reflect the problem back to them in a way that they understand that you understand.
То есть у всех консультантов существуют какие-то проблемы. Либо это проблемы бизнеса, либо это проблемы работы организации. И вам нужно войти в их мир, рассмотреть проблему, как они ее видят, и отразить, что ли, рефлексировать эту проблему так, чтобы они ее увидели с вашей точки зрения. So if your client has an most clients are dealing with or as a consultant, 80% of the problems that the clients have are these adaptive problems that need four quadrant approaches. But what they think the answer is a one quadrant approach. They try to make the problems more simple than they actually are. Большинство бизнесов сталкиваются с различными проблемами, и по моим наблюдениям 80% проблем – это проблемы именно адаптивного характера, которые требуют интегрального подхода к решению. Но люди чаще всего привыкли работать в одном из квадрантов, и поэтому они пытаются решить эти проблемы более просто или свести на какой-то более простой уровень попытки решения проблем. So, when the client presents their problem, the first thing you want to do is to see if you can help them in the way that they're asking for help. And often, once they realize, you show them that it can't be solved the way they see it needs to be solved, but that you show them the case for this, then quite often they begin to open up to other solutions that are more integral. Когда клиент презентует вам проблему, показывает вам свою проблему, они ожидают, что вы решите эту проблему на том уровне, на котором они ее видят. И тогда, когда вы сможете показать, что эта проблема на уровне их понимания не решается, вы можете быть уже способны открыть им более глубокие, более интегральные подходы, и они открываются к тому, чтобы их увидеть и понять. Every problem does not need an integral approach. We say in my country and your country also, is that sometimes if there's a nail, all you need is a hammer. You don't need a whole toolkit. Не все проблемы нуждаются в интегральном подходе для их решения. Как у нас говорят, если есть гвоздь, нужен только молоток для того, чтобы его забить, не нужен весь набор инструментов. Yeah, a mature integral consultant takes out the hammer and the nail and hits the nail and then shows the client that that's only going to solve his problem for a very short time and then asks the client if they want a better solution. Интегральный консультант, он может подойти и показать, что вот достает гвоздь, достает молоток, забивает гвоздь в стену, но также понимает, что клиенту, возможно, нужно что-то еще, и тогда он предлагает другие возможности для более полного решения проблемы клиента. Good. Okay, the last point that I want to make as an integral consultant is that an integral consultant is much more like a gardener than a general. Последнее, что бы я хотел сказать, последний пункт, заключается в том, что интегральный консультант – это скорее садовник, чем генерал. So, the best consultants that I've come across are able to know when the conditions are right to be able to make transformative change. Лучшие консультанты, с которыми я встречался, они знают также и то, когда наступают лучшие условия для того, чтобы разрешить проблему. At the first level, you have to give the client what the client wants. That's at the lowest level. It's just here's what I want, and then you give them what they want. Клиент хочет. То есть сначала понять, что клиенту нужно, и дать именно то сначала, что нужно.
when you've built trust, you can give the client what they need, which is beyond what it is that they want. На втором уровне вы понимаете, что когда уже создаются отношения доверия, вы даете клиенту то, в чем они реально нуждаются, более того, что они ожидают в первую очередь. At the next level, so first you give them what they want, then you give them what they need, and then if you've done that, maybe you have the room for transformation. Which is beyond what you need and what you want. То есть сначала вы им даете то, что просят, а потом то, что надо, и тогда появляется пространство для того, чтобы помочь им пройти трансформацию. И это выше уровня, что они просят, и выше уровня то, что надо. Maybe one or two times in a lifetime, you may get to be part of making history, which is beyond even transformation. And may we all be so lucky that we can work on projects where we can help make history. И может быть раз или два в жизни бывают такие случаи, когда вы встречаетесь с возможностью реально изменить историю. То есть такие случаи, которые даже выше трансформационных изменений. И я желаю всем быть настолько удачливыми, чтобы вы смогли создавать историю. So why my hair is so gray is because this last principle of no understanding what the conditions are to be able to make real transformation, I've learned that by doing it wrong many times. Почему у меня посидели волосы, как вы видите? Потому что очень часто последний пункт, который очень важен, я не мог практиковать и не мог распознать, когда же наступают те времена, когда эффективно могут произойти трансформационные изменения, и поэтому я поступал неправильно. So, if you're a learner, then the older you get, the better you are at determining when the conditions are right to make significant change. And you have the security and the integrity to say no and to walk away if the conditions are wrong. Если вы учитесь постоянно и вы растете, вы набираетесь опыта, то вам все проще и проще становится сказать, когда же наступают действительно подходящие условия для трансформационных изменений. И в связи с этим, если вы видите, что эти условия не наступили, у вас будет сила сказать просто «нет», для того, чтобы не проводить изменения в неподходящее время. So like a gardener, you don't put seeds in soil that is too hard for it to grow and there's no rain. Как садовник, вы не будете сажать семена в очень твердую почву, в сухую почву, когда вы знаете, что в ближайшее время дождя не предвидится. So it's always good to have someone else on your team who brings different perspectives than you do. So they can challenge your way. Другого человека, который имеет другой взгляд, чем вы его имеете, и вы можете иметь вызов, что ли, чтобы увидеть ситуацию с другой точки зрения. The essence of Integral is welcoming multiple perspectives and then integrating those perspectives so that you can make the best decisions. Суть интегрального подхода заключается в том, чтобы увидеть различные возможности и принять правильное решение, как их совместить для наилучшего результата. 90% of having a successful consulting engagement is paying strong attention early at the very beginning about what are the conditions that you need to be able to have this engagement flourish and to be able to say yes. So the strength of an integral consultant is to be able to say no and to know when to say yes when you know you can really make a difference. То есть в 90% случаев сила интегрального консультанта заключается в том, чтобы распознать
те условия и понять, какими должны быть условия сначала для того, чтобы произошли реальные трансформационные изменения, сказать «да», если вы видите, что эти условия наступили, и сказать «нет», если эти условия пока не наступили. So, finally, in closing, before I am open to see if you have any questions, I wanted to say that I love coming to your part of the world. До того, как услышал вопросы, я хочу сказать, что я вдохновляюсь, приезжая в вашу страну. It's one of the highlights in my year, every year, is when I get to come to St. Petersburg and Moscow. And to be able to work with people from your part of the world, it's such a joy and an honor for me. And I hope I get to meet many of you in early November when Jesse and McKay and I will be in St. Petersburg. So thank you so much. This is a для меня это главный пункт в повестке, в планах. Возможность приезжать в вашу страну, в Санкт-Петербург, проводить мероприятия. И я очень буду рад, если вы в ноябре найдете время, тоже приехать на мероприятие, чтобы вместе с вами провести. Thank you, Dana. Great speech, and we have some questions here. Спасибо, Дана, великая речь. И у нас есть вопросы. Есть очень хороший вопрос от Ирины Анниковой. Она спрашивает, насколько длительнее решение проблемы в бизнесе с помощью интегрального подхода. Понятно, что эффективнее, но по срокам, потому что как бы вот люди хотят прямо сейчас. Вы не положите, что называется. Сформулируй, пожалуйста. То есть правильно понимаю, что именно в общем, да, какие... Рекомендуемые, что ли, подходы, да, для хороших результатов? Может быть, есть какой-нибудь кейс. Или статистика какая-то. Как конкретно, да, ну, то есть об эффективности и о, скажем, быстроте решения вопросов при помощи интегрального подхода. Ну, вот, скажем так. Или, может быть, просто Дана расскажет некий кейс. So question is, how long does it take for integral transformation to occur? Is there maybe some case? People usually want to have results very quick, but usually, according to your experience, how long does it take for real transformation to happen? Well. One of the things you want to look for is producing results quickly. So there are we call low-hanging fruit. Often when you start to work in an organization, making decisions that should have been made a long time ago, you can help the CEO or the client to make decisions, and change starts to happen early. So it's very important that you start to have change happen right from the beginning when you walk in. I have more to my answer, but I would like you to translate. Когда вы начинаете работать в компании, бывают такие ситуации, и вы можете их заметить. Да. Ситуации, которые как бы уже созревший плод, который уже наклонил ветку и висит около земли. Но должны были быть сделаны изменения для того, чтобы этот плод получить, но не были сделаны раньше. Если вы их смогли увидеть, распознать, тогда изменения смогут начать происходить быстро. Okay. I've seen extraordinary transformations with small teams, you know, small groups of 25 or less. In a six-month period of time, I've seen with mid-sized organizations up to about 500 people, I've seen real transformation happen in 18-month periods of time. With large organizations, the biggest kinds of changes that I've been part of have taken somewhere between 3 to 5 years. Integral transformation is hard work, and it's expensive. But if you can track and measure it, it's got a big return on investment. And the size and complexity of the organization determines how long the time frame is. Mm-hmm.
You don't want to work with clients who don't realize that it takes time and it takes money. Меня поправляют. But you cannot. Простите. То есть вы представляете, что слово, то есть фраза, которая была произнесена, то есть можно сделать минимальные изменения, которые приводят к максимальным результатам. Нужно уметь это увидеть, отследить, тогда действительно результаты придут быстрее. В опыте Дэна были небольшие организации, там, может быть, десятки человек, в которых реально трансформационные изменения наступали в течение полугода. Были организации, которые достаточно большого размера, от 500 человек и выше, где трансформационные изменения требовали порядка 18 месяцев, то есть полтора года и больше. И большие, громадные, серьезные организации, в которых изменения требовали 3-5 лет. Важно понять, что эти изменения связаны с большим, то есть необходимостью серьезного вклада времени, серьезного вклада денег. Вам необходимо отслеживать путь изменений и измерять, как они происходят, насколько эффективно. В конце концов, этот период времени будет зависеть от размера и от сложности организации, с которой вы работаете. Может быть, некий кейс. Иван, попроси Дану рассказать конкретный небольшой случай, может быть, не самый длительный, а тот, который ему наиболее запомнился, наиболее значимый, который он приводит в пример, как своей работы. Maybe you can testify about some your business case of consultation, integral consultation, which maybe you value the most, maybe not too big, not too complex, but something that really inspires you, and you usually explain it as an example when you teach people. I think my friends in St. Petersburg know that the ones that are most inspiring to me take a little long to explain with translation. So I'm not going to share those right now, but I'll share a small one with you that I'm working on right now. Есть один пример, который очень меня вдохновляет от работы нашей в Санкт-Петербурге с коллегами, которые здесь присутствуют, но его долго объяснять через переводчика, поэтому я расскажу более простой и короткий случай, тоже интересный. I'm working right now. This is only a 1 week old. This has been happening now. So I'm working with a company that is about 500 employees. Я работаю сейчас неделю всего. And they have 50 different locations. They have 50 locations in the United States, about 500 employees. То есть там 500 человек в команде, и в 50 местах, в 50 городах эта компания работает. And each of the locations is like a separate business. So there's quite a bit of complexity in this business. Каждый город — это отдельный бизнес. Поэтому очень много сложностей в этом бизнесе, организации. And it's a privately owned company that's trying to increase its market capitalization so that it can be sold in 2 years. Did you translate this? То есть это компания, которая пытается поднять свою ценность на рынке и планирует в течение 2 лет достичь какого-то крупного результата для того, чтобы потом, может быть, быть проданными, если я правильно понял. And so this is a very, this is like acupuncture. This is a very small intervention, but this is an intervention that totally shifts the whole company.
Это какая-то акупунктура, как точечный массаж, то есть очень точечные небольшие подходы, но которые полностью переключают компанию. So we're working with the top, team, the executive team and the CEO. And what we're doing, we take this from the U.S. Army. We're taking what's called an after-action review. After-action review means after a project happens. It's a disciplined process to be able to see what worked and what didn't work. And how to take that situation and then do it, if learn the lessons from what didn't work, and then take what did work and multiply it across the company. This is called after-action review. То есть мы работаем с SEO, мы работаем с руководителем компании, с менеджментом этой компании, и мы используем армейский подход, который называется анализ после действия, который включает в себя такой очень дисциплинированный анализ того, что работало, того, что не работало в этом подходе, какие результаты пришли, чему мы можем научиться из тех случаев, которые сработали, которые принесли результат, и из тех случаев, которые результат не принесли. То есть это вот after action review, по-русски не знаю, как правильно сказать, но анализ после действия. We also do a process with them called a before action review. Разбор полета. Where we imagine, we look at a project plan, and we say, okay, let's say before we even start the project, if this project failed terribly, why did it fail? И также мы используем подход, который называется не разбор полета, а наоборот, дополетная практика или планирование. То есть мы еще до того, как все начало работать, думаем, а вот с тем, что мы делаем, если мы потерпим поражение, если все развалится, то по каким причинам оно развалилось и что мы можем предпринять заранее? And then we take both the after action review and the before action, and we use a four-quadrant approach. We ask questions from each of the four quadrants so that they can see the relationship between mindset, behavior, culture, and performance. И мы используем как, давайте используем эти слова, разбор полетов и подстраховку. И как бы распределяем на четыре квадранта, рассматриваем с точки зрения четырех квадрантов. И начинаем рассматривать взаимосвязи между нашей системой ценностей, нашей мотивацией, нашим поведением, нашим системным мышлением. То есть как что может сработать. So we took a very standard, two very standard processes from business, and we brought an integral approach to these processes, and we supercharged them so that what they learned about their bad decisions made a big difference in their whole way that they make decisions. То есть мы берем вот эти вот эти два плана, да, то есть возможность разбора полетов и предполетную практику, предполетный анализ с точки зрения четырех квадрантов, спасибо, что подсказывали, мировоззрение, поведение, культуры и результатов, и мы позволяем людям увидеть. Если плохое решение мы принимаем, как меняются люди, что нам необходимо в этой ситуации? Okay. Two other parts to this. We also, some of you are familiar with Robert Keegan's immunity four-column process.
which is a process for people to see where we get in our own way, where our blind spots are, where our inner contradictions are. So the third thing we did with this executive team was we had them go through this process to see where they were part of the problem. And where their blind spots would trip them up. Угу. Если кто-то из вас знает Роберта Хиггинса, то мы используем подход четырех колонн, не знаю тоже, как правильно по-русски перевести. То есть мы исследуем слепые зоны, мы используем видение противоречий, и мы позволяем людям тоже понять, какие их собственные ограничения могут создать вот эти слепые зоны, какие их ограничения могут не дать возможности проекту осуществиться. And let us stop at this point, потому что у нас уже поздняя ночь, и у нас есть еще один спикер. И я уверен, что те, кто захотят узнать подробнее о том, как именно Дана решает задачи, вы сможете это сделать на том семинаре, о котором он сказал. В Санкт-Петербург Дана приедет и сможет рассказать, вы сможете встретиться с ним лично и пообщаться, и задать все необходимые вопросы. Translate, please. If you want to know the detailed answers for certain particular questions, you may come to Dana's workshop in November, and you can learn from directly there. Dana, thank you very much. We are very glad to see you, and we are very excited that we the first time we can do it with the translation. We have the recording of this, and many other people will see our conversation. And this is very great. This is very exciting. Thank you. Thank you very much. Yes. Thank you so much for what you're doing. This global integral movement is very exciting, and I'm happy to be a partner with you, and look forward to meeting many of you. Так глобальное интегральное движение, это очень вдохновляет. И я счастлив быть здесь, быть партнерами с вами. Счастливо. Спасибо. Bye-bye. Иван, и снова спасибо, всех благ тебе, ты молодец, ты справился, то есть, ну, вот. Спасибо Ивану, друзья мои, напишите в чат, он заслуживает того, чтобы мы его полюбили сегодня, но он просто молодец. Это, ну, невероятно. Спасибо помощникам, которые подсказывали в чате. Да. Спасибо можно большое. Сделать активнее, да, действительно, мы можем коллективно, по сути, делать некий качественный перевод. Спасибо. Это здорово. Иван, спасибо. Так, Иван, опять, вот я не могу тебя закрыть, это сегодня такая вот интересная специфика. Вот, ага, Иван сделал. Уважаемые, как вы себя чувствуете? Напишите мне, пожалуйста, о вашем самочувствии, ну вот, вот по этой нашей пресловутой 10-бальной шкале. Потому что, ну то есть вот я бы написал 10-ку, конечно, но я говорю 10, да, вот 10. Но вот я не ожидал, что так это вот все сейчас получится. Я не знаю, каким богам молиться и какие пальцы мне зажимать, чтобы получилась запись вот этого всего. Потому что вчера она получилась, и сегодня, в принципе, тоже должно все получиться. Но тот опыт, который мы сейчас вот вместе пережили, по-моему, это восхитительная вещь. Мы просто знаем, что можем это. И в следующий раз мы сделаем это еще масштабнее. И нас будет существенно больше, чем сейчас, я уверен в этом.